Життя непростим, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення, щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Як зрозуміти, чи ваші відносини безхмарні, довіритись і насолоджуватись, чи все ж таки контролювати кохану людину, аби чого не сталося? Що з цього вийшло у Марини за кілька хвилин. Бути коханим та потрібним необхідність для кожного. Здається, що приймати любов простіше, ніж її давати, але й тут є питання: не кожен уміє насолоджуватись відносинами, не шукаючи в них проблем, не підозрюючи партнера і не тероризуючи недоречними ревнощами. Людина не впевнена в собі, з низькою самооцінкою та сумнівами щодо щирої любові до себе, ще з батьківської родини, усе життя приречена шукати докази на любові до себе. А що шукаєш, ти і знаходиш, підозрілий партнер, що ниж перед кишенями коханого чи контролює його інтернет-ресурси, здатен отруїти відносини не менше, ніж другий варіант дійсно невірний партнер. Звичайно, найкраще це обирати партнера, якому ви дійсно довіряєте особистісну та духовно близьку вам людину зі схожими цінностями та життєвою позицією, тоді і на сюрпризи чекати не прийдеться. Як зрозуміти, чи така людина поруч, не вдаючись до хитрощів слідкування? Зачем проверять любимого человека? Отношения строятся на доверии. Нет, я думаю, не стоит проверять его электронную почту и сообщения. Я считаю, у кого есть задача поссориться, те ищут, кто ищет, тот всегда найдет. Это не филищно. Если отношения стоит на дов... строить на доверии, то надо доверять до конца. А так это чепуха. Я жизнь уже прожила, я думаю, он сам должен все говорить. А чтобы проверять, по карманам вазить, это не дело. Ведносленный можно возвратно успешным, это гармоний. Любой брак, будь то гражданский брак, любые отношения жизненно на трех китах, на трех составляющих. Первое это естественно интимные отношения, это основа взаимоотношений между мужчиной и женщиной. Второе это забота друг о друге. То есть это не просто приготовить борщ на всю семью, приготовить борщ лично для него. Идти домой, купить для всех там печенье, а для нее любимое ее пирожное. Ну, такое вот проявление заботы друг о друге. И третье, это так называемый дебрифинг. дебрифинг это обмен мнениями между супругами, такой ненавязываемый обмен, ненавязываемые такие советы, желание, допустим, в течение дня позвонить и спросить, как дела, желание поделиться чем-то сокровенным, не с подружкой по телефону, не маме три часа, а именно своему любимому человеку. Вот, когда что-то одно из этих страдает, то, в принципе, брак может держаться. Ну, например, хорошая интимная сторона, забота друг о друге, но люди не общаются друг с другом. Если им комфортно, то работаем на то, конечно, чтобы дебрифинг был, но эмоциональная привязка друг к другу, она на первом месте. Три роки Марина встречается с Сергеем, ей 29, куханому 27. Майже ведь сразу начали жить мы встречаемся с Сергеем около трех лет. Я люблю его безумно. Мы практически сразу, как встретились, начали жить вместе. Мне нравится смотреть на него часами. И люблю смотреть на него даже, когда он спит. Я люблю что-то делать с ним вместе. И даже не важно, что. Либо мы готовим, или мы убираемся вместе. Люблю готовить для него. Кстати, каждое утро переписываю с интернета новые рецепты, чего с предыдущим парнем я не делала. Я вообще не любила готовить до этого. Мне казалось, что мы идеальная пара. И какие-то небольшие странности можно перетерпеть, ведь они у всех есть. Но многое меня в последнее время стало настораживать это, допустим, то, что его привязанность к компьютеру. Игрушки, войнушки, постоянно что-то сидит или читает, или, ну, в общем, это часами проводит за компьютером. Вот, допустим, я прихожу с работы позже, чем он. Вот как не зайду домой, он постоянно сидит за компьютером. Но больше всего меня напрягает то, что как только я прихожу, включает компьютер или сворачивает окна. В общем, нету такого, чтобы мы сидели вместе. Я поняла, что что-то не так. И я по своей глупости узнала пароль от его контакта. И залажила туда каждый день. Ну, из этого женского любопытства. Но, конечно, поначалу мне было очень тяжело залазить туда. Я думала, надо мне это или не надо все-таки. Это неправильно. Должно быть какое-то личное пространство. Я тоже сижу часто ВКонтакте, ничего в этом плохого не вижу. Но когда я залезла туда и увидела, что там происходит, я поняла, что я правильно сделала. Там куча девочек, какие-то переписки, он постоянно что-то перетирает со своим другом, все то, что можно и нельзя. И часто переписывается со своей бывшей. Я просто, я когда это увидела, я ревела, и, реву каждый день, когда просто захожу туда. Для меня это паника. Марина и не зрозуміла, навіщо відважилась на перевірку, бо спокійного життя вже не було. Больше всего меня обижают то, что он переписывается со своей бывшей девушкой. Куча комплиментов в ее адрес, предлагают ей встретиться, приглашают к себе домой но это отвратительно то как он себя ведет это ужасно. Я нахожусь сейчас в стопоре и не знаю, что мне делать, рассказать ему о том, что у меня есть эта информация я не могу потому что мы расстанемся это будет скандал и я не хочу с ним ругаться не хочу расставаться. он ну, очень болезненно воспринимает мое недоверие. просто была у нас такая ситуация, когда мне сообщили с его работы, что он флиртует э, с девушкой. Э, ну, когда он пришел домой, я, конечно, закатила ему скандал. Э, и я потом сама об этом пожалела. Он мне говорил о том, что э, как ты вообще, ты же взрослая девушка, как ты можешь вообще в это верить, зачем тебе нужны эти сплетни, ты ходишь, собираешь это все, эту грязь. Э, ну, он просто потом собрался, оделся, взял сигареты, забрал деньги и ушел. Я три дня ходила, мучилась и э, просто не знала, как попросить у него прощения. Проглотить эту ситуацию и оставить ее в себе я не могу. Я не знаю, как мне быть, а что мне делать. пара достаточно молодая. Три года совместного, совместной жизни, период отношений еще свежий. То есть некоторые психологи придерживаются мнения, что мармеладный период, как его называют, как влюбленность, страсть друг к другу, держится всего лишь два года при обоюдном желании обоих супругов. Некоторые придерживаются, что четыре. Я лично считаю, что можно продлить отношения и намного дольше. Исходя из того, что Мари хочет сохранить в отношении Сережи и, скорее всего, она хочет выйти за него замуж, в дальнейшем родить его детей. Для нее эти отношения важны. То, что Сергей э, большую часть своего времени, как говорит Марина, проводит э, в общении виртуальными подругами, а как это выяснили, что это больше девушки, э, конечно, не очень хороший прогноз для дальнейшей семьи. Но э, все в руках Марины в данном случае. От того, насколько правильно она себя поведет, насколько она будет грамотно э, дозирована, допустим, подавать ту информацию, которую она узнала Сергею. А я думаю, что она не сможет утаить это то, что она знает. Она будет э, намеками, какими-то э, знаками давать им понять, что она знает. Вот, вот, вот. Пусть лучше такими намеками и знаками, чем действительно скандалом. Она правильно, мудро поступает, что не говорит ему все сразу. Потому что в сердцах можно выплеснуть все, что угодно и усугубить ситуацию еще больше. Марина ревнует. Да? Она ревнует к тем девушкам виртуальным, которые есть у Сергея. И ревность у нее достаточно обоснована. Мужчины к такому виртуальному знакомству не так сильно ревнуют. Для мужчин измена – это прежде всего физический контакт. Для женщины эмоциональная измена намного сильнее, чем физический контакт. Потому что для женщины вот этот дебрифинг, он наиболее важен, как забота. Для нее интимная сторона может быть не так важна, как именно вот э, то, что муж не делится самым сокровенным, хочет, э, доверяет ей. Здесь получается, что он ей не доверяет, он рассказывает кому-то, а не ей свои желания. Понятно, что это больно и обидно. Марина для себя должна решить, сможет ли она с этим жить, что Сергей вот так вот общается. Понятно, что сразу он это делать не прекратит. Он раз уже нашел такой путь общения, он ему приемлемый, если он происходит достаточно долгое время, возможно, это уже и привычка. Мы можем быть какой-то сформировавшейся зависимости. И здесь нужно очень осторожно подходить к позиции Марины, как она должна себя вести. Если это зависимость, и она будет каким-то образом пытаться оторвать, забрать, забирать у него любимую игрушку, то она тем больше еще будет злить его своей этой навязчивостью, своим контролем. И еще больше отвернет, если же это независимость, а просто Сергей получает что-то в интернете, чего он недополучает от Марины, то просто ей нужно сесть и откровенно поговорить, что дает тебе общения в виртуальном мире. А какую функцию несет в себе вот то, что ты сидишь и общаешься, зачем тебе это? Он может говорить все, что угодно, вплоть до того, что для меня это ничего не важно, это ничего не значит, а может действительно задуматься одним вопросом. И ответ, ответ на вопрос, зачем мне нужно общаться больше с теми женщинами, чем с Мариной, возможно, даст пищу для размышлений Марине, и, возможно, он ей Даст повод задуматься, как же она себя ведет. После этой ревизии личность должна выйти на более высокий уровень. Точно так же и здесь. Если не сядут и поговорят, вот на, на, на частоту, зачем тебе нужен контакт на, в случае, то, эм, возможно, Марина не готова будет к такому ответу, что ей скажет Сергей. А если она и захочет, если она хочет сохранить семью, и то, что он ей скажет, может быть, ее и обидит, но она примет это к сведению и немножко, конечно, поменяться так нельзя, немножко станет такой, каким он хотел бы ее видеть, и отношения их пойдут на более высокий уровень.